Ну мы видим вот все практически. Внизу только не видим, что происходит. А наверху мы видим все. Очень красиво. Ну видите хоть? Понятно. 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 Ну ладно, давайте. Уже приближайтесь. Ты чё, 40 минут будет? Да не, 40 минут будет, он только начался, еще первые только итальянцы. Ну, каждая команда по 10 минут, еще только первые начали. Еще не. Все, давайте, подходите. Перерыв будет между первой и второй командой? Или это уже вторая команда, которая выступает?